Минулого тижня в Жовтоводському історичному музеї імені Юхима Пригожина відбулася перша виставка робіт з бісероплетіння жовтоводської майстрині Любові Маляренко, яка мала назву з любов'ю для любові. Любові Іванівна нещодавно принесла до музею свої роботи, але вони одразу знайшли собі шанувальників. Цього дня до музею прийшли також і друзі Любові Маляренко, аби підтримати її починання та привітати з ним народження. Женщине вся земля, сердце любовных зелий, зелье вернее всех, женщина в сколыбе. Женщиной на земле. Ах, далеко до неба Губы блестки в обгрев, Бог не судит, Ты не был женщиной на земле. Честно сказать, я когда я делала свою первую работу, вообще первую, я думала, на этом все закончится, она будет первая и последняя. Но я не думала, что так далеко зайдет. Все это. И вообще, что я чего-то достигну. Я, конечно, я благодарна всем работникам музея в первую очередь, потому что это люди, которые действительно ну, живут нами, они устраивают нам выставки, они делают нам праздники. И без них не будет нас. Поэтому я вам очень благодарна. Всем. Ну, как же, можно я таких, всем в таком что вы всем таких людей все пришли не поддерживать. Вы талантливые, вас нужно Вам нужно помогать. И все в наших силах.